Приветствую вас, друзья! В эфире программа «Их знают все». Это программа о людях, которые лишь только одним своим именем уже олицетворяют собой целые эпохи. И сегодня у нас в гостях заслуженный артист Чеченской Республики, заслуженный артист Республики Ингушетия, народный артист Чеченской Республики и Республики Ингушетия Султан Макаев. Султан Маршвовы. Рада вас приветствовать. Спасибо вам, что согласились уделить нам время и рассказать о своей жизни, о своем творчестве, о довольно-таки интересном творчестве, некоторые аспекты которого, можно сказать, меня очень даже удивили и впечатлили. И для начала хотелось бы узнать, как парень, имеющий две специализации, абсолютно не связанные с музыкой, начинает заниматься творчеством и делает это довольно-таки успешно. Творчество, оно же как? Все играли там. Во дворах на гитарах играли, когда я маленький был. Гитара, она потихоньку завлекла. И проработав по своей специальности, да, я инженер-электрик, там, мастер производственного обучения, я понял, что это не мое, а надо заниматься любимым делом. И поэтому я вообще-то, можно сказать, с 7 класса и занимался музыкой в разных ансамблях, там, начиная с детских, потихоньку, вот так, в армии. И после армии. Вот. И первый профессиональный коллектив это был ансамбль «Зама». Кстати, я к ним пришел в самое трудное для них время. 1 сентября 1989 года. Но меня иногда спрашивают, все ассоциации Султан Макаев, это группа «Зама», там, да, лучший период. Сам ансамбль «Зама», вот, фактически, если так разобраться, я был одним из последних участников, и фронтмен, и гитарист, и один из участников самого альбома «Корни и крылья». Очень удачный альбом был. Ну, у нас еще что... Альбом, да, у нас, видите, что и нам, и чеченскому народу не повезло с этими войнами, понимаете, все так классно, все шло, становление. Мы хотели свободу, это была разыграна такая игра, что все в мясорубку засосало, много людей было убито с обеих сторон, судьбы покалечены. Вот поэтому я и туда и ушел. Как многие знаете, казалось бы, да, я знал людей, был директором хлебзавода, допустим, да, а он это оставил и занялся творчеством. Казалось бы, да, почему он занялся этим? Вот я, работая мастером производственного обучения, зарабатывал хорошие деньги по тем временам. Это очень хорошие деньги были. Занимаюсь уже в группе «Зама». Творчески все это было хорошо, но в плане финансов тут уже было проблематично. Это все было ради любви к творчеству. Да, хотелось высказать что-то. Это, честно сказать, я не ожидал, что можно достичь каких-то высот. То есть это все было на уровне самодеятельности, ну так, увлечением, так скажем. Но оно потихоньку меня завлекло, потому что, когда я служил в армии, это мини-государство такое, можно сказать, я понял, что человека могут просто так посадить. Просто так. Макаревич написал Макаревич много чего написал, да? Я еще тогда, в 91 году, когда мы записывались в Петростудии с группой «Зама», почему «Зама» опять, я ему задал вопрос, я говорю: Андрей, вы знаете, из-за ваших 2 песен меня чуть не посадили в тюрьму. Я их даже и не пел. Политрук сказал, что я заставил молодых, напугал их, сказал, чтобы спеть песню, это «Запущенный сад», и там еще одна песня «Ты шел как бык на красный свет», ну, то есть политические песни. Вот такие моменты у меня были в жизни. И все ради творчества. Вы же не из творческой семьи, Султан, и у вас в семье никого в этом направлении и не было. Как родные отреагировали на то, знаете, что вы... сказать, не из творческого, в чеченцы, да, тогда, вот, допустим, мой дед был партизаном, был награжден английской винтовкой. Когда Красная Армия, все такое,
царские войска постоянно это, и многие перешли на сторону советов, да, против царизма. Да. Ну, мой дедушка, у него была собственно, я еще помню, он умер в 70-м году, я в 1 классе тогда учился. У него был дечпандер, полностью он сам его сделал, выбитый, как положено, из ореха цельного. И он играл на дечпандер, да. И у него были вместо струн, как-то жилы какие-то, как-то они назывались, я был удивлен. И его сестра тоже играла на гармошке, говорят, даже одно время она с самим Омаром Димаевым, Гашсура Спартана. Мой дед приглашал Омара Димаева, да, Алгешту, Аллах, Курбалой. Они у нас собирались, говорит, и пели, можно сказать, антисталиновские вещи. Хотели посадить, там прятались, в общем, такие моменты были. Димаев, конечно, был помоложе моего деда. Но так как дед мой был и партизан, и награды он имел, да, его как-то спасало вот это дело. Конечно, мои родители не хотели, чтобы я музыкой занимался. Они тогда вообще считалось быть артистом, это вообще последнее дело, так скажем, понимаете? Жизнь артиста, почему имидж такой был выработан? Значит, если ты артист, ты, значит, должен петь, пэдан, семьян, в общем, ну, так образ жизни артистов такой был. Это старинное имя, сладкое бремя. Что будет с нами двоими, скажет нам время. Я твой загадочный самый секрет не выдам. Ты о любви мне сказала, Аделаида. Аделаида, про все, что было. Султан, а вы как-то сразу начали с Замы, но до Замы же тоже была у вас рок-группа, которую вы создали, Да, в которой вы также принимали да, участие. Немножко об этом расскажите. Это что за группа, кто был в составе? Тоже популярная была, насколько мне известно. Вообще мы начинали, еще, я когда жил в Аргуне, до армии в Аргуне я жил, там несколько групп было. И Орга, и Храм, и там со мной работали тоже ребята, которые стали потом и профессиональными музыкантами. Барабанщик Амир, Муса Масаев, гитарист. То есть вот из Аргуна, вот, ну и сейчас есть и аргунский Исмаил, и Хасимиков очень хороший гитарист на акустической гитаре, он играет. Потом в Чхой-Мартане была группа Фортанга, я немножко с ними поиграл после армии, и потом я решил создать собственную группу. Не из-за того, что хотел вот собственную, просто они занимались музыкой так к себе, да, захотел, пришел, захотел, ушел. А мы решили сделать такую уже со своей программой. Группа, если с английского, ну, два названия. Одно английское название – это Lonely Star, одинокая звезда. То есть мы сдали программу, нам дали паспорт нашему ансамблю. Несколько раз по телевидению показали, даже по центральному один раз. Я хотел, чтобы эти два музыканта со мной в Заму, чтобы мы перешли, но они не захотели, эти два человека, в Заму перейти. В общем, пели, можно сказать, половина программы, собственные произведения. То есть тоже антивоенные, о любви, ну, разные песни были. А что вас побудило уйти в Заму? Так как любой ансамбль, да, самодеятельный, он рано или поздно, да любой даже и профессиональный, он разваливается со временем, когда творческий. Уже не с кем было там, ресурсы закончились, с кем можно было. Многих я и обучал, приходилось с нуля там, да, учить, там, чтобы он на бас-гитаре играл, там, на барабанах, еще что-то. То есть эти люди, с которыми с одинокой звездой, они дальше не хотели расти. Мы на рок-фестивалях несколько раз здесь выступали в республике. То есть, когда они не хотели уже расти, а мне поднадоела работа мастером производственного учения, а у Эйлы был очень критический момент, развалилась команда Зама, то есть его, ну, у них оборудование своровали. Была здесь группа, «Отражение» называлась. Мой друг Муса Масаев пригласил меня как бы в команду, да. Я пришел в команду, мы вместе выросли, да, но он мне говорит так, Султан,
ты будешь только гитаристом, петь ты не будешь. А я говорю, а кто будет петь? Он говорит, я буду петь. А всю жизнь пел я в ансамбле, ну, то есть зная, как бы, он тоже пел, но не так. То есть я понял, что у него уже звездные замашки, значит, с ним уже творческий. Ну, я говорю, нет, тогда извини, я с тобой работать не буду. Друзья друзьями, а работа это... И я хотел уже уйти, когда зашел Али Димаев, и Муса ему говорит, вот Султан как раз сейчас группу, Айла, посмотри. Ну, Айла мне сказал, сыграй до-мажорную гамму. Мне немножко стало смешно, но я ее сыграл, до-мажорная гамма. О, все, будет. Ну и вот так я ушел в замок. Конечно, родители были очень недовольны, потому что первое время вообще ни зарплаты, ничего, не это. Но в заме я воплотил по тем временам то, что я хотел воплотить. В заме, вот в этом альбоме «Горные крылья», как гитарист и как... А вот это же самый популярный альбом был у группы «Замы». Как вы думаете, с чем это связано? Мы работали над альбомом, у нас было много времени поработать над альбомом. Мы сидели, Али играл песни, Али достал свой альбом, где у него были записаны песни, он начал проигрывать песни. Были несколько старых песен, которые в репертуар вошли, и новые песни. Там были много вещей, которые потом он уже записал. Я говорил, Айла, ну, давай вот эту вещь. Нет, это на потом. Это уже, ну, то есть где-то 17-18 вещей мы записали на Петростудии в Москве. Это, во-первых, и качественный звук. Я говорю, у нас было 10 киловатт звука, но это были конкретные киловатты, когда барабанщик играл на стадионе ручных игр, да, и на минутке я шел с минутки, там слышен был до того мощный чистый звук. Ну, качество, инструменты, все это, подход был не погоня за деньгами, да, там быстро давай программу сделаем, будем покататься по Чечне, там, по России. Ансамбль «Зама», конечно, если по моим таким наблюдениям, наблюдая за ансамблями других республик Северного Кавказа, это был один из лучших ансамблей Северного Кавказа, это однозначно. И очень обидно, конечно, что у нас танцевальных государственных ансамблей много, ну, 4 точно, я знаю, есть. А вот этот замок, ансамбль, по каким-то обстоятельствам, может, из-за того, что он был этот ансамбль проклят, но никак не получается. Хотелось, конечно, если бы он воссоздался бы, да, конечно, у нас старый есть такой договор, что мы бы, и Айла захотел бы, и Амарбек, и я, и ребят подтянули бы. То есть Айли и группа «Зама» сделала столько песен, что дальше даже и сочинять не надо было. Просто эти вещи играются, более хорошие аранжировки, и все. Это было бы, на мой взгляд, для республики это хорошо было бы, чтобы представлять республику такой группой. Ну, это как песняры, самоцветы, много же команд, которые Елла, там, я не знаю, сейчас Елла, ну, по-моему, есть тоже. Все солисты «Замы» были, вот, так скажем, единомышленниками с вами, то есть это было творчество, ради души? Все, вы имеете в виду люди, которые прошли «Заму» или со мной, когда я работал? Ну, мы, во-первых, я, будучи младше, Айла на 10 лет младше его, и, во-вторых, так как мой дед как бы считал его отца таким, ну, он младше был моего деда, то есть они были как-то родственные, такие, поддерживали связи, Гергер Лоды, я к ним относился всегда как родственник, как к старшим, и они ко мне тоже как к младшему, там какие-то, они всегда тоже говорили, вот, что-то им нравилось во мне в том, что дисциплина, то, что я постоянно занимался, не было вредных привычек, как так скажем. То есть мы творили, приходили, садились и начинали, вот, песня, да, мелодия, и начинали аранжировать, как вот здесь. Конечно, были какие-то моменты, приходилось мне с Амарбеком просить Айли, там, вот это, давай вот так сделаем. А Айла немножко не соглашался, в каких-то вещах соглашался. Да, в основном это было творческое сотрудничество. Никто никого не ущемлял там, поэтому работы вот эти и стали любимыми у многих. До сих пор эти альбомы, вот я иногда слушаю,
в машинах проезжает, то эти вещи звучат. Что касается, допустим, моего творчества, да, много сделано вещей у меня. И уже после того, как я вот приехал, записано много работ, 2 альбома, можно сказать, последние 10 лет, последние 13 лет уже, да, даже получается. Нет, 10 лет назад я завершил эти 2 альбома на русском и на чеченском языке. Это сольные ваши. Да, конечно, то есть, ну, после «Замы» и все остальное, это сольное и было, все это сольное творчество. Где-то полгода тому назад считал, сколько песен я записал, спел. 87 под 90 песен у меня было записано. Это реально песни, то есть, понимаете, да, о чем я говорю? Песни. Там компания хотела выкупить у меня вещи. Не считая, допустим, там, инструментальной музыки, которая тоже написана, но не записана. Мне, конечно, хотелось записать эту инструментальную музыку, чтобы она осталась для чеченского народа на хорошей, качественной студии. Это сочинение. Это как вот, знаете, вот классики, да, Бетховен, Моцарт. Ну, я не хочу сказать, конечно, что там я Бетховен, там, Моцарт, но более в современном интерпретации, да, то если ее не записать, она же не останется. Ну, на ноты, понятно, современную музыку можно, конечно, и на ноты записать, оставить, да, но вот не получается у меня ее записать, потому что финансовая составляющая не позволяет мне уже тратить денег, тем более семья, дети, в общем, вы понимаете, да. То есть все до того, можно сказать, основную часть своих заработков я тратил на музыку, на инструменты, для того, чтобы чуть-чуть наши. То есть исполняя, будучи на фестивале в Омане в 1994 году, до войны это было, мне дали номер, у меня попури есть, там туда входит и турецкий марш, и чардаш, и каприз, и 40-я симфония, ну, много разных таких известных произведений я сделал. И я исполнял в Омане, да, это произведение, мне 31 год тогда был. И королева вот вручила мне медаль, награду. Меня это очень сильно удивило. Сейчас, год тому назад, филармония меня послала на международный фестиваль, не фестиваль, а конкурс. Там тоже дали, значит, диплом первой степени. Я произведения те же попури исполнял там. Сейчас в январе тоже пригласили еще на один конкурс. Там, скорее всего, то же самое я и буду играть. В общем, это что касается инструментальной музыки. А у меня вот есть свои сочинения, своя инструментальная музыка, но не записана. Записано, нету аудиотреков и нету спонсоров, так скажем. Это что касается вообще в целом музыки самой по себе. Не песен, песни на чеченском языке нужны нам, правильно? Войну еще пришло. К Оману еще. Желательно, чтобы песня и душу лечила, и несла в себе смысл какой-то правильный, чтобы и воспитывала молодежь, там, это. Вот такие должны быть песни. Но написать такую песню не каждому дано. Песни, которые становились популярны, они иногда вот думаешь, почему та песня не стала популярной, а стала эта. Вот тут тоже трудно разобрать. Некоторые делают по каким-то клише, да, вот сейчас мы сделаем песню, она станет популярной, там мы возьмем, поставим такую-то бочку, доуль, да, и все это. Она все равно не станет. Да, она привлечет внимание, покрутится, но популярной она станет ли? Вот взять песни, да, наших артистов, ветеранов, перечислять, ну, нет смысла, да. Там есть песни, да, популярные, взять любую там песню. Ну, не любую, тех времен популярные, они и сейчас востребованы, их перебивают, да. Султан, а все-таки вот для вас первостепенно была вот любовь
к инструментальной музыке или все-таки исполнение? Трудно вообще сказать, что было первично, да, или акапельное пение, или инструментальное пение, да, то есть как бы, я имею в виду вообще исторические, если взять. Наверное, люди, у них сперва не было инструментов, они стучали по барабану и пели так, да. Сказать, что я хотел быть там таким солистом, этого у меня нет. Гитара, мне всегда нравилась гитара, да, там. Я вообще человек командный, то есть в само направление команда. Вот с командой надо работать. Не лично, вот вышел с одним микрофоном, это не мое. Вышел, там фонограмма стучит, как и поешь весь вечер. Люди приходят, смотрят там, да, на концерт. Один человек стоит, поет. А изначально вот ваша любовь к музыке, она появилась вот от любви к гитаре? То есть вы же начинали сначала учиться играть на гитаре, а потом уже исполняли песни? Или все-таки все это шло параллельно? Не, сказать, что нет, это же в любом, вот в детский сад, да? Да, я ходил в детский сад, допустим. Там же какие-то песни пели. Ну тогда же вы не собирались стать музыкантом? Нет, ну, музыкантом, можно сказать, я стал профессиональным музыкантом. Я стал случайно, можно сказать, вот и все. То есть это группа «Зама». Вот если бы ее не было, скорее всего... После группы «Зама» я же много проработал в разных проектах, и российских, и, понимаете, это и была и работа, небольшая работа в группе, на телевидении в Москве, в «Граждане» компания. То есть вот этот вопрос мне трудно ответить, что я хотел бы. Я сперва хотел стать вокалистом, я записал альбом там в 99 году, у меня был готов альбом на русском языке, там некоторые, там чеченские пару вещей тоже вышли. Патриотики там не было, ни антивоенной, ничего. И по телевизору я вижу, бегущая строка, реклама идет. Присылайте записи, конкурс открытия 21 века. Там Шаболовка, туда-сюда, телевидение, какой-то адрес. Арс проводили, который потом проводили «Фабрика звезд» у них, после пошла. Я думаю, так, дай-ка я отошлю свои записи. А до этого я отсылал, я вел переговоры, но не подписал ни с Союзом, ни с Бикар Рекордс, там были такие компании. Просто вот эти договора, когда ты начинал читать, вот тебе там столько-то с кассеты, столько-то с этого, там, но прав фактически ты на эти работы не имел. И сейчас с той же самой, некоторые здесь, в Минводах есть компания, М-звук, да, там, я вот почитал их контракт. То есть артист, фактически ты не владеешь этим своим материалом, получается. Тоже это уже забегая сюда. И отослав вот эти записи в конкурс «Открытие 21 века», честно сказать, я и не ожидал. Перед Новым годом мне звонит, можно Султана Макаева? Я говорю, да, вот этот конкурс туда-сюда, открытие 21 века, туда-сюда. Арс вас приглашает на переговоры. Мы вас поздравляем, вы выиграли вот этот конкурс по записям. Отослал, вас отобрали. Я почему туда отослал эти записи? Потому что сам конкурс говорилось там так, если ты выигрываешь, тебя делают известным, можно сказать, на пространстве СНГ, так скажем, да. Эта компания брала, все оплачивала. Я пришел, там, значит, Игорь Крутой. Я с ним уже сталкивался второй раз, потому что первый раз в 93 году с Казакова, Рима, там был такой момент, а это уже был 99 год. Или после Нового года, вот сейчас я не помню, я пришел, они же не знают, что я чеченец, а тут война, понятно, да, там вовсю, вторая жестокая война. Начали переговоры. И все, Султан, сейчас секретарша все это запишет, вы начали они паспорт, туда-сюда, смотрят паспорт. Можно паспорт? Я вот паспорт, пожалуйста. Она посмотрела, сейчас я пойду, и побежала, там у него заместитель был Крутого еще, Крутоголов, как сейчас помню, посмотрела. Прибегает тот Крутоголов, вот туда-сюда. Да ничего страшного, он ей что-то это сказал, не переживает, вот все там. Потом позвали меня к ним, к Игорю и Крутоголову, и говорят: Султан, вот мы поздравляем, все отлично, тут все. Считайте, вы уже суперзвезда, в России. Вы сами пишете, да, самое это, все это, туда-сюда. Но есть один момент такой, они говорят, мы не можем тебя выпускать под этой фамилией и именем. Все мы перепишем.
То есть ты в Чечне не родился, ты там не вырос, ты там, понимаете, да? То есть у тебя будет... Нет, я говорю, Псевдоним, да? да, псевдоним, и там придумаем историю, что где-то там ты это, там какой-то... Ну, я сказал, нет, я не согласен на это. Я отказался, потому что, я говорю, будут смотреть мои родственники, знакомые, это будет потом, вот реально от чего я отказался? Совесть всегда должна быть чиста, понимаете? Это что касается вокала, да, вот вокал. Потом, как инструменталист, у меня аж два направления занимался. Я начал изучать разную инструментальную музыку, разные школы. Штук 20 школ разных прошел, лучших гитаристов. Ну, конечно, я не мог все пройти, потому что у меня пальцы, допустим, определенный размер, да, пальцев, длина. А у некоторых гитаристов там такие, у Паганини вообще вот этот палец, говорит, был вот такой, на уровне тех пальцев. То есть, и я брал, конечно, из этого уже то, что я мог переложить для своей руки. То есть и в инструментальном я поработал со многими разными коллективами, записи много делал и до сих пор. То есть перечислять тоже толка резона нет. Просто назову два имени. Когда я был молодой, меня приглашала Пугачева работать в инструменталистом. Я отказался. Ну, от Пугачева. Почему я отказался тогда? Потому что у них режим был такой: один день выходной у них, остальные дни рабочие. И кто бы не умер, и поэтому я к ней не пошел, а второй раз уже перед тем, как я вернулся сюда, ребята-спортсмены, наши ребята, и я с ними дружил, они иногда приходили ко мне в Москве, там просили поиграть туда-сюда. И я помню, с камерой пришел один спортсмен, вот такой боец, он можно я запишу? Я говорю, записывай. И он записал, потом видео мне тоже отдал. Говорит, Султан, что-то, блин, я не верю, что это ты играешь. Наверное, ты фонограмму включаешь полностью. А там как было? У меня был музыкальный центр огромный. Я туда ставил минусовку. Здесь у меня маршал аппарат стоял, включал свою гитару и играл. Ну, чтобы звук дома же не будешь держать. И потом я посмотрел на это видео, да, посмотрел на видео. И будучи, я же гитарист, я знаю, да, посмотрел на видео и подумал, да, конечно, как? Они же спортсмены. Я даже, будучи музыкантом, слишком легко кажется, что я играю, поэтому мне трудно было поверить, что это я играл. И они показали мои работы Лепсу. Тот сказал, сразу позови его ко мне, пусть к нам. Они пришли, Султан, они дружили с Лепсом. А туда я тоже не пошел, потому что у меня Лепс, во-первых, у него неправильный образ жизни был, так скажем. Он и курил, и пил, и там, и это как бы. Потом я бы с ним однозначно разругался бы, это точно. И отчество Варсу, потому что я и так... То есть работа, некоторые думают, а почему ты в какие-то команды не пошел? Ну, команда, что? Ну, платили бы мне там с концерта $300. 10 концертов, ну, $3000 зарабатывал бы я. Я и так зарабатывал в Москве. И без них там работаю и с чеченским направлением, и с российским направлением. Больше, чем эти деньги. Какой период вашей именно творческой жизни вы считаете вот самым ярким, самым таким дорогим для вас? Я, честно сказать, не могу даже сказать. То есть такое творческая гармония, вот что-то такое. Потому что, ну, все, о чем я мечтал, допустим, в музыкальной индустрии, да, там, гитару, вот такую бы гитару. У меня вообще в жизни штук 30-40, наверное, гитар было дорогих разных. Сейчас у меня штук 5-6 осталось. Заказная, я даже не думал, что у меня будет заказная гитара собственная. То есть по моим пожеланиям сделанные инструменты. То есть где-то было творчески, но там денег мало было. Где-то были деньги, но там творчества меньше было. Вообще, сам концерт, знаете, вот я, допустим, выступал на таких площадках, олимпийские, допустим, да, 17 тысяч человек, сама арена 3-4 тысячи. Когда выходишь, ударяешь по гитаре, да, и звук, который сзади идет, кажется, что тебя вот та волна держит. И до того звук, то есть, или, допустим, Медео, там 200 тысяч человек, да, в Алма-Аты.
Вот я выступал, Аллах сделал так, что я выступал на самых престижных площадках. Понимаете? То есть концертный зал России, его сейчас нет, гостиница России была. Там на многих тоже, на многих концертах. То есть сама жизнь артиста, она со стороны кажется, о, как они круто живут. То есть это наша профессия. Некоторым очень трудно после концерта. Некоторые радуются, концерт закончился, с каждым поговорить, там это. Некоторые артисты не любят, они стараются уходить сразу. Ну, уже уставшие бывают. Потому что когда человек выходит на сцену, тысячи глаз же смотрят, энергию себя. То есть это энергия. Мне вот эти такие моменты, я сейчас освобожден от такого момента. То есть на меня вот так уже не смотрят, меня и не узнают. Я этот период прошел, который артисты сейчас наши проходят, звезды, так скажем. И я рад, что я не зазнался, не заболел вот этой звездной болезнью. А когда был этот период, вам все-таки нравилось внимание людей? Нравилось то, что люди вас слушают, восхищаются вашим творчеством? Вот были моменты, когда меня удивляло. Я стою, там, допустим, в концертном зале в Москве, да, пою песню «Чеченцы». Ну, понятно, чеченцы радостные. Смотрю, с левой стороны идет солдат. Рядовой солдат. Огромный букет у него цветов. Чего он идет? Он прошел, он зашел на сцену. Подошел, положил передо мной цветы, поклонился, в зал поклонился, честь отдал и ушел. Это русский солдат был. В моей жизни было столько моментов, что я сильно удивлялся. Думаю, ну ладно, как-то для этих, а вот, понимаете? То есть я насытился вот этой и славой, и жизнью, и это. Я, можно сказать, самый богатый человек этой планеты. Я себя так, богатый духовно, и вы правильно меня поймите, не там у меня 10 Мерседесов, 100 джипов, это, квартира. Духовно, есть родственники, близкие, родные, соседи, работа, коллеги, все, то есть все, что нужно было, выше мне даже Аллах дал то, что, ну, сказать, вот я заслуживал, поэтому мне дал тоже, это, наверное, некрасиво будет сказано. Я несколько раз становился популярным. Период зама. После зама я спел песню «Аделаида». Второй период взлета. Ну, как после зама? Я в заме как бы числился, но все равно «Аделаида», потом «Казино» песня там была. Второй взлет, потом третий взлет уже во время войны, в 99 году я написал песни «Моя Чечня», «Чеченцы», «Нох Чучуе». Такие патриотические, да. Еще есть песня, она не стала известна. «О Всевышний, осуди проливателей крови», Борсалиду тоже. Шикарная песня тоже. 3 раза я становился популярным. Мы сразу пришлись мне по сердцу, расставил сомнения. Чеченцы, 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 красивый и гордый народ. На его быку, как младенцы, бесстрашно поют от орлы. Чеченцы, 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 вы дороги мне и милы. Ночью кричат из зала, ночью кричу в ответ. Вот в тот период ко мне подходили многие поэты. Но поэт и поэт-песенник – это разные вещи, понимаете? Поэт может писать поэмы, да, там, длинные, а поэт-песенник, он должен в 2 куплетах и в одном припеве все так сделать, чтобы это и было и просто, и гениально, и запоминающе. Это сама вот Казакова Рима мне говорила еще покойная. А так поэты, величайшие поэты – это Муса Гешаев, Яричев, Асламбек Абдуллаев, его Лечи Абдуллаев. Это вот с кем я работал. Некоторые, я что хочу сказать, Лечи Абдуллаев, правда, он перевел
с русского языка на чеченский. И когда я давал слушать эти два альбома, которые здесь никто почти не слышал, они удивляются. Я говорю, это был русский текст. А вот сейчас они говорят, а мне кажется, что это был сперва чеченский, потом до того он это перевел, и в поэзии все легло. То есть песни, тексты я не пишу. Я стараюсь не заниматься тем, чем не надо. Профессиональная работа должна быть. Некоторые у нас артисты занимаются написанием песен, типа, да, музыки, то есть. То есть они себя пробуют, а вы не пробовали себя, да, в этом? Текст написать? Нет, тексты, я писал несколько текстов, но я их не пел. То есть сейчас вот, допустим, давнее желание у меня, мечта, не могу сказать, написать песню о Грозном. Но песня, чтобы это была песня. Она, вот попросить кого-то, сейчас многие скажут, у меня о Грозном. Нет, у меня есть музыка. На эту музыку надо текст написать, чтобы стихи написать, чтобы это было популярно, понимаете? То есть не каждому это дано. Если бы мне дано было бы, я бы писал бы. Дадашева, может, ей дано, она пишет, наверное, тексты. Там Макка Межиева может писать. Наверное, я не знаю, кто как пишет. Эмран Далга, что... Эли, я знаю, он тексты не пишет, он музыку пишет. Вот что касается текстов, это особенное направление, особенный талант надо иметь. А какая из ваших песен самая такая дорогая для вас? То, что вы полюбили больше всего? Есть какая-то особенная? Я не могу сказать, что вот это там песня. Песни, которые вот я пел в группе «Зама», там одна песня моя была, 2-3 песни, написано мной, аранжировку группы, мы вместе все делали, и 3 песни Али Димаева. Они все стали популярны, потом на телевидении, информационные, моя музыка исполнялась там, то есть они везде вот это пелись, музыка везде исполнялась, они были популярные, да. Когда вот песня была написана, и она начала движение свое, да, в плане популярной становилась, да, мне это, конечно, радовало. Вопрос, если был бы задан, за какую песню тебе стыдно, Султан? Вот. Что такая есть? Я бы сказал я слышал артистов некоторых, которые говорили, мне стыдно вот за эту песню, то, что я ее спел. Мне не стыдно ни за одну песню. А одни из самых дорогих, конечно, песен для меня, да, так. Это песня «Моя Чечня» и, наверное, «Чеченцы». Но это довольно-таки яркие 2 песни были. А как они рождались вообще? Кто был автором стихов? Автором стихов был Муса Гишаев. Он очень сильно переживал, ну и как все многие позитивные люди, за то, что происходило в Чечне, войны, да, вот это. И он мне сказал, Султан, надо написать 2 песни. В целом о Чечне вот есть текст. И я сперва подумал, Муса Гишаев, на его тексты многие артисты пели, Барыкин, там, перечислять много, то есть долго. И я подумал, я смогу написать? И когда я взял эти тексты, да, у меня мелодия сразу пошла. То есть вот так были написаны. К сожалению, эти песни, вообще все вот эти мои песни, они зарегистрированы в Российском авторском обществе в городе Москве. Вы сказали, какие? У меня нету каких-то таких песен, которые там, то есть мне за них не стыдно, это мои вещи. Да. А это продукция, которая была выпущена для людей. Если это людям нравится, да, вот выступая на Али Димаева вечере, я спел песню «Это есть моя Чечня», вживую, да, и я был удивлен, она до того. Это вещи, которые всегда, то есть главное, чтобы хорошо исполнить, да, еще группа одна их, грузинская наша, исполнила, тоже нормально у них принимают. То есть это вещи, они не писались специально, они от сердца шли. Вот. Если бы эти стихи, на них музыка моя не легла бы, да, сразу она пошла. Есть песни, знаете, хорошие какие бывают. Берешь стихи, текст, и музыка сразу на них ложится.
Аллах дал, получилось, они хорошие вещи получились. Многие на концертах, когда я вот это исполнял, я помню, залы раньше стояли, люди плакали. И мне, когда я ее пел, самому было немножко и передавалось, понимаете, тоже охота было чуть ли не заплакать. Слезы сами катились. Поэтому есть песни, которые слышали. Ох и парни вы, чеченцы, удивительный народ, настоящие мужчины, с вами вера, с вами Бог. Мне очень интересно было бы, Султан, чтобы вы рассказали про ваш опыт работы с Бигханом Барахоевым, тоже аранжировкой вы занимались. А про это, может, тоже расскажете нам? Он ходил мне в разные студии, просил, чтобы ему записали, но никто не смог, одну песню даже не смогли записать. Потом он к нам в заму приходил, со мной подружился, и я записал фактически все струнные инструменты, и основа была, я ему помог сделать альбом, вот этот «Мы вернемся» называется. То есть записывал его я, бас-гитара, гитара, соло, там это какие-то барабанные треки, и Амарбек там на клавишах немножко, где клавишные были. А потом, когда началась, между первой и второй, приехал Шевчук, я уже в Москве тогда был. Шевчук со своей командой, Бигхан принес ему, у него была группа, как-то она называлась, то ли Каре, то ли Бигхан, не знаю, как тогда называлась. Он приносит ему эти записи и говорит, вот мы с группой играем. Шевчук послушал, удивился, вот это да. То есть, если поднять, зайти в интернет, набрать историю Бигхана, там будет, значит, написано так. Группа Бигхан там создалась в таком-то году. Участник группы Султан Макаев, соло-гитара, и музыканты. Там этих музыкантов, когда это делался, альбом не было. То есть Бигхан не написал. Альбом «Мы вернемся» сделан мной, Султаном Макаевым, таким-то режиссером, таким-то оператором. Записан там-то. Он этого не написал. Он написал, обобщил, что группа это сделала. То есть мое имя, чтобы как-то чуть-чуть оно было. Жизнь такая, а что поделать? Мы так живем, ничего страшного. То есть я в каких-то моментах, я ему говорил, давай вот выберем чуть-чуть другое. Не послушал меня в те времена. А потом немножко и в Москве я с ним поработал тоже. У него уже группа была. То есть, как немножко, года два по стране поездили. Там. Прайс Лисес, кстати, мы работали. Он работал, они меня потом пригласили. Тоже в команду. Какие-то вещи мы еще переписывали. Вот можно сказать вот так. То есть и в группе, в группе зама, если было 4 человека, Али Димаев, Амарбек Димаев, Султан Макаев, Борис Габриэлов, и студия, где мы записывали там в Москве, Сергей Ремезов, который звук этот делал, спродюсировал, так скажем, вот 5 человек. То есть он записал этот альбом «Корни», то в группе Бигхан, которую он перечисляет, там барабан, их не было. Это делал Бигхан Барахоев, Султан Макаев. Пару клавишных партий записал Амарбек. Остальное все записывал я. Вот. А не указано это. Указано, что все это сделалось группой. Если ему так нравится, пусть это, я не обижаюсь. Точно так же, кстати, есть группа СД Волощук, если набрать. Очень в разных направлениях. Первые 3 альбома полностью музыку, всю основу сделал я. Я и Сергей Крох. Потом еще 2 альбома гитарные партии я ему записывал. Он меня и приглашал, как руководить. Кстати, Бигхан меня тоже приглашал в Москву, чтобы я стал руководителем группы. Сейчас уже. И также и СД Волощук тоже. Он меня тоже, группа, они приглашали, я тоже не поехал. Потому что гастрольная жизнь ее вот так. Это знаете, это так, если смотреть там издалека, кажется, шикарная жизнь артистов. Это не доедание, не голодание, это немножко, как скажем, это красиво со стороны. Как бы и молодость, и кажется, а так
Сейчас я, наверное, и не смог бы гастролировать, потому что в молодости же легко как-то все это получается, и высыпаешься быстро, а с возрастом немножко проблематично. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente. Io partigiano come presidente. Con autoradio sempre nella mano destra. Un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia con i tuoi artisti. Contro America sui manifesti. Con le canzoni, con amore, con i cuori, con più donne, sempre meno suore. На протяжении 10 лет вы жили за пределами Чеченской Республики, в Москве. И с учетом вашего патриотизма, с учетом вашей любви к своей родине, насколько это сложно было находиться вот вдали от Чечни? Вот это один из сложных и трудных моментов в жизни, когда ты живешь в Москве, народ твой страдает, ну, творчески понятно, что я сделал то, что мог, сделал. Помогал близким, родным, друзьям. Они когда в Москву приезжали, могли ко мне прийти, пожить. Все. То есть это довольно-таки психологически трудный период жизни. То же самое, как вот мы были на гастролях, когда 4 месяца, да, гастролировали Сирия, Иордания, Турция. Вначале радостно было, а потом начинается вот эта тоска. Ой, как-то начинается тоска вот по родине, как сильно это... Я не знаю, как другие это переносят. Для меня это постоянно была тоска. Ну, конечно, дома всегда хорошо, в любом случае. Султан, а чем вы сегодня занимаетесь? Какие-то проекты, может, новые, что-то интересное? Ну, вот могу сказать, сейчас я занялся, ну, постоянно чем-то работаю, понятно, да, там, в своих направлениях эстрады, там, инструментальная музыка, запись, там, в Москву, еще куда-то. Национальным таким небольшим проектом мы занялись с одним человеком, не буду называть, говорят, если назвать, это как бы чахца доли. И сдали название мы этому проекту, группе, там национальная музыка. То есть попури сделали мы, записали в длину, где-то те популярные вот эти лезгиночные вещи, где-то они занимают, наверное, 10 минут. Но я их сократил, как мог урезать, да, к 5 минутам. И вот завтра, кстати, должны мы начать снимать видеоклип на нее. И есть еще одна старинная, называется песня, музыка. То есть я занимаюсь со своим коллегой фольклорной такой национальной музыкой. Ну, чуть-чуть, правда, чтобы и фольклор там остался, и при этом чуть-чуть современности придать, чтобы это было в какой-то ритмике. И проект очень, чтобы этот проект тоже чуть-чуть двигался. Вот с завтрашнего дня мы должны начать съемку в филармонии этих вещей. Гармошка и электрогитара. Я на электрогитаре и на гармошке. То есть мне любые направления интересны. Если, кстати, и с симфоническим чуть-чуть я поиграл пару-тройку концертов у нас. Вот такие вот дела. То есть приятно работать с профессионалами. Пусть он гармонист или народник, но если он профессионал, приятно работать. С дилетантами трудно. Очень трудно с дилетантами. Везде. Султан, я желаю вам удачи во всех ваших начинаниях, во всех ваших новых проектах. Берез Хэл за эту беседу, за то время, которое вы нам уделили. И опять-таки хочу вам выразить, наверное, от всего чеченского народа искреннюю благодарность за ваше творчество, которое, во что бы это ни стало, очень много значит для всего чеченского народа. Берез Валюлов, я надеюсь, что я оправдал доверие своего народа и надеюсь, что еще оправдаю, получится у меня еще что-то хорошее написать для своего народа. Давай. Берез Валюлов.